От Всеукраинского союза ученых экономистов я хочу сказать, что в целом для Украины 2012 год, за исключением его конца, будет характеризоваться экономической стабильностью. И на конец 2012 года мы прогнозируем, и не только мы, а и ведущие аналитические центры мира, прогнозируют высокую вероятность второй волны мирового экономического кризиса, пик, который придется на первую половину 2013 года. Главные макроэкономические показатели Украины на 2012 год по нашим прогнозам следующие. Номинальный ВВП в миллиардах гривен. Значит, 1 триллион 485 миллиардов гривен. Реальный ВВП изменение в процентах до 2011 года. 3,9%. Потребление в изменении в процентах к 2011 году 5,3%. Вложение в основной капитал изменения к 2012 году 5,1%. Экспорт увеличится на 5,2%. Импорт на 6,8%. Индекс потребительских цен на конец периода по нашему прогнозу составит около 9%. Сальтово-поточного счета платежного баланса будет с минусом и составит около 4,8%. Внешний долг процентов от ВВП порядка 78% и государственный и гарантированный государством долг процентов от ВВП порядка 42%. Всеукраинский союз ученых экономистов отмечает, что в 2012 году возможны внешние и внутренние угрозы, которые порождают риски ухудшения экономических показателей. К таким угрозам, по нашему мнению, относятся это усиление неопределенности на международных финансовых рынках, это усиление денежно-бюджетно- долгового кризиса в странах Евросоюза и Соединенных Штатах, негативное, восп... э, негативное принятие обществом экономических реформ, сокращение спроса на внешних рынках металла и сырьевой химической продукции, возможный неурожай, то, о чем я говорил начало второй волны световой экономической кризы э, на прикисе 2012 года и популистские социально-экономические меры, которые возможны в связи с выборами в Верховную Раду, что чревато введением в оборот товарно-небеспеченной денежной массы для, скажем так, удовлетворения материальных потребностей избирателя. Мне проще говорить, что было. И я понимаю, что мы можем сейчас вот эти минуты Які там мені буде відведено, коротко підвести підсумки. Тому вага слова дуже, дуже важлива, вагома. Не помилитися важливо. Що було в цьому році з банківською галузі? Я б сказав би так: банківська галузь приходила до тями після шоку 2008-2009 років. Приходило до тями, думаю, що так. З якими проблемами вона зустрілася? Перша, думаю, це те, що наш позичальник фінансово нездоровий. Власне, кредитувати не було кого, ну, мало дуже кого. Чому так? Тому що криза була в Україні. І вона була не тільки для фінансової галузі, а й для економіки так само. І е, те, що е, наші позичальники до кризи отримали величезну суму валютних кредитів, які потім зросли в ціні обслуговування, їх зросло в 1,6 рази, Додаток сто мільярдів за рахунок, який ми зробили разом з Термахом в свій час. І проводне, що до цього часу ця проблема залишається. Протягом року була дуже сильна волатильність, якщо можна так сказати, з ліквідністю на ринку, а нормальною мовою були різкі зміни залишків на прорахунках в системі. І чому вона це мала місце? Тому що Національний банк ставив собі за мету втримати курс. І той зажим ліквідності, який був особливо в другій половині цього року, вилився в те, що на кінець року різко підскочили процентні ставки по депозитам, а відповідно і по кредитам.